Очистите легкие и избавьтесь от лающего кашля за 30 минут. Обязательно досмотрите до конца, ведь это натуральное средство очень эффективно. Все врачи пытаются скрыть этот рецепт, потому что он может оставить их без работы. Хочу открыть вам тайну. Все советы я беру из своего основного канала, не упускайте эту возможность получать секретную информацию. Переходите в профиль и подписывайтесь. А теперь слушайте. Разминаем банан вилкой в любой тарелке, добавляем горячую воду, после чего переливаем нашу смесь в кастрюлю и кипятим в течение 10 минут на медленном огне. Друзья, напишите свой возраст в комментариях. Когда микстура остынет до такого состояния, чтобы ее можно было пить, добавляем чайную ложку меда. Принимать микстуру нужно 3 раза в день по полстакана до еды в течение 5 дней. Будьте здоровы!